Итак, здравствуйте, ребята. Сейчас я вам покажу, как можно выявить стук шатуна в двигателе. Это мы не снимая двигатель и не разбираем его. Для этого нам понадобится длинная отвертка или что-нибудь похожее на нее. Итак, смотрите. Держи. Так, для этого нам нужно поршень поднять в верхнюю мертвую точку. Поднимаем. А отвертку ни в коем случае тут не надо оставлять, чтобы она не сломалась там. И поднимаем поршень в верхнюю мертвую. Подняли. И дальше нам нужно отпустить поршень чуть-чуть вниз, чтобы он пошел. Так. Так, у меня поршень пошел вниз. Теперь берем отвертку, налаживаем на поршень и делаем такое резкое нажатие. Люфта не чувствуется. Проверяем сейчас на 4-м цилиндре. Ставим камеру поближе. Тоже ставим хорошо на поршень и нажимаем. Хоп. Был слышен стук. Довольно сильно он слышен. И вот так можно выявить стук шатуна. Это я показал примерно в москвичевском двигателе. А также это можно делать на многих разных двигателях. Я даже пробовал на жигулевских тоже. Даже легче там подобраться отверткой. И вот так. Все, всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал.